Приветствуем зрителей канала Ремонт Рено и подписчиков. Сегодня покажем, как заменить задние тормозные колодки именно на автомобиле Renault Megane 2, но замена аналогична на Fluence, на третьем Megane, на сценяке втором, на первых Меганах с первыми сценяками, где задние тормоза дисковые. То есть там система тормозная одна и та же, колодки даже одинаковые. Замена аналогична. Снимаем колесо. Итак, после того, как мы сняли колесо, нам сразу необходимо освободить трос ручника от флажка. До этого момента все продуваем, очищаем. Здесь вот можно трос смазать, чтобы он у нас выходил легче и не задрал резинку. Вот, теперь нужно вот так вот поджать. Вот снимаем. Вот этот флажок у нас ходит, вот это вот тянет ручник, трос. И снимаем трос, он выходит просто. Вот оставляем так. Теперь откручиваем достаточно нижний болт крепления супа. Он откручивается ключом на 15 и на 13. То есть гайка у нас болт на 13, а сам направляющий удерживается ключиком на 15. Вот. И выдвигаем вверх. Вот мы видим равномерный износ. Ну, колодок еще, в принципе, 50%. Но мы меняем для видео. Ну и вообще. Обязательно проверяем состояние направляющих. Конечно, лучше даже не проверять, а сразу смазывать. Менять на новую смазку. Самый важный момент. Это посмотреть состояние пыльника, чтобы он был целый, не рваный, естественно, без лопин. Вот. И также очищаем вот тут поверхность. И можно даже смазать небольшим количеством ВДшки. Просто сбрызнуть, чтобы у нас, так как мы будем цилиндр вкручивать внутрь, чтобы пыльник не задрало. То есть продуваем, очищаем все. Также очищаем вот эти поверхности, где у нас ходят колодки. Теперь нам можно брат вот так вот наживить. Теперь используем либо спецсъемник, специнструмент точнее, для вкручивания цилиндра, так как его нужно вкручивать и надавливать. Можно обойтись тонкогубцами. Хочу обратить внимание на то, что если у вас цилиндр не совсем далеко вышел, то есть колодки не в ноль сточились, то можно обойтись тонкогубцами. То есть и вот так вот, таким способом вкручивать цилиндр вовнутрь. Вот. Можно использовать вот такой специнструмент. То есть тут самое главное вот эти штыри расстояния. То есть вот в чем принцип. Мы вставляем, вытягиваем. То есть вот этот планка у нас упирается, супер, в скобу. И получается, что также мы затягиваем. А когда у нас вот висит он на направляющем, делать нужно это очень аккуратно, чтобы его не погнуть. Как усилие бывает для затяжки большое.
Короче, смысл свести под новые колодки как можно больше цилиндр внутрь суппорта. Этого достаточно. Убираем остатки грязи, смазки. Вот. Теперь можно еще раз убедиться, что все у нас здесь зачищено. Можно устанавливать новые колодки. И обязательно наносим новую смазку для направляющих, так как задние колодки все равно лазить не скоро, у них ресурс 1000 на 40. То есть обновляем смазку направляющих. Лучше использовать высокотемпературную графитную смазку. Покажи эту упаковку. Мы используем вот такую смазку. Тут не видно фирмы. Вот. Спецсмазка. Это не реклама, просто. Она дешевая и нормальная. Поэтому, если вам в магазине при продаже колодок рекомендуют взять смазку, это не говорит о том, что люди хотят наварить денег. Они, конечно, хотят наварить денег, но это лучше взять эту смазку, и хуже не будет. Вы потом сэкономите на направляющих и скобах. Да и на колодках, и на дисках у нас вот видно то, что небольшой все-таки был неравномерный износ. То есть внутренне больше сточилось, потому что снутри давит цилиндр. Снаружи уж прижимает за счет направляющих. Установка новых колодок. Так вот происходит. То есть, в принципе, есть небольшой износ в скобах. В скобах. Я извиняюсь. Обязательно смотрим, чтобы у нас пружинки поджались. Многие ставят, пружинки вылазят сюда и так оставляют. А потом будут дребезжать колодки. То есть пружинки должны быть поджаты суппортом? Ну, конечно. Для этого они и существуют. Затягиваем этот болт. Если в комплекте с колодками не идет новый, обязательно ставим новый. Если его нету, естественно, ставим. Это не смертельно. Вот, одеваем трос. Чистим вот здесь вот посадочную еще раз. Можно ее смазать немножко. И одеваем флажок. Вот, после того, как у нас суппорт затянут, трос одет, обязательно сводим колодки. Особенно это важно, когда стоит, особенно в сценяках, часто встречается электроручник. То есть, если мы не подведем колодки, то у нас, когда мы вытянем электроручником, могут неравномерно пойти троса. То есть, обязательно подводим их именно вот этим флажком, а не педалью тормоза. Все. Проверяем. До какой степени это подводить, чтобы колесо... До конца, чтобы оно уже упираться будет колодка. И колесо должно немножко туго идти. Ну, туго, когда
жмешь, оно встает. А так оно, в принципе, свободно. Ну, так как сейчас у нас колодки новые и не притерлись еще к неровностям диска, они будут подтормаживать. Все, вычищаем, устанавливаем колесо. После, обязательно еще перед тем, как уезжать с подъемника или из гаража, прокачиваем тормоза. Спасибо всем за просмотр, подписывайтесь на наш канал.